Утвержден бюджет на 2017 год. 99 голосов за, 0 против. Я думаю, это хороший показатель конструктивной работы во имя и во благо жителей Харьковской области. В 2016 году было уделено особое внимание развитию, а также вложению в строительство и в реконструкцию. Говорю о том, что это направление... Как социально-экономического развития, так и укрепления базы будет продолжено. Будут реализовываться новые проекты по реконструкции и строительству медицинской сферы, а также укреплению материально-технической базы общеобразовательной сферы. И мы планируем на 2017 год продолжать те программы, которые были в 2016 году, показали свой хороший результат и будем, безусловно, уделять внимание тем потребностям и нуждам, которые запрашивает у нас громада. На этой сессии было принято решение о льготной компенсации проезда для студентов в размере 500 тысяч гривен для коммунальных высших учебных заведений. Поэтому наши ребята, студенты могут не беспокоиться. В следующем году мы обеспечили им льготный проезд. Были изменения, также важные изменения в бюджет 2016 года по важным основным позициям. Заложено 6,5 миллионов гривен на поддержку участников антитеррористической операции для приобретения а также строительства жилья. Были заложены финансовые ресурсы на льготное медицинское обслуживание чернобыльцев. Были также увеличены финансовые ресурсы на поддержку единоразовой выплаты жителям Харьковской области, которые находятся в сложной жизненной ситуации.